Після вдалого старту в одному з популярних проєктів Олександр Павлік впіймав свою хвилю і тепер активно розвиває співочий талант. На презентації дебютного кліпу він влаштував ціле шоу, здивувавши присутніх демонстрацію мюзиклу Нотрдам де Парі. Коли ми проїхали тур з Нотрдам де Парі, я побачив, як люди приймають цей мюзикл. Я побачив, як люди аплодують. Я зрозумів, що в нашому виконанні нашою командою цей м'юзикл має право на жизнь. мюзиклу, співак представив ще й золоту колекцію світових хітів, показавши, що йому під силу все. Хоча, мабуть, декому з присутніх здалось, что вони в караоке. Yeah, now, no, 21 песня мировых хитов, ну, это сложно. Я понимал, что я беру на свои плечи очень большую ответственность, но мы справились, провели 7 удачных концертов по городам просто удачных, ну, мне очень понравилась атмосфера принятия людей и залы были все заполнены. Александр Павлик визначився, что будет в стиле поп-рок, на то, что дебютную песню записал совсем в другом жанре. Первая песня «Столик на двоих» далеко не поп-рок, но это наверное такой ход был, мы решили так сделать, ход, ход конем, как говорится. Оказалось, не все возможно. Наша жизнь непростая штука. Мне хочется выйти к людям сразу хочется, э, с большой информацией, что чтобы можно. люди полтора часа не могли слушать альбом Александра Павлика. Вот это мне интересно, поэтому я готовлю целую программу. Я бы жизнь так хотел дожить. Вечер солнечный по золоте, столик маленький на. Я хочу петь, и я скажу по-народному, знаете, я хочу кайфовать от этого. Я хочу, чтобы люди кайфовали вместе со мной. От хорошей музыки, от качественной музыки. Столик маленький, на двоих, и твои глаза.